решайте, молодцы, а я попробую писать свое решение. Итак, сначала я смотрю, если один угол равен 60 градусам, значит второй острый угол, вот этот угол А, угол А будет равен 30 градусам, потому что сумма острых углов прямоугольного трикутника и треугольника равна 90 градусов. 90 градусов задал себе прямой угол, и 90 осталось двум острым углам. Значит, угол А равен 30 градусам. Я всегда своим ребятам говорю, если у вас попался такой прямоугольный треугольник, в котором есть угол 30 градусов, это счастливый треугольник. А знаете почему? Потому что существует такое правило. Кат лежащий против угла 30 градусов равен половине гипотенузы. Смотрите, вот этот у нас угол А, он равен 30 градусам. Какой скатерть лежит против этого угла? Назовите его, пожалуйста. Какой скатерть лежит против угла 30 градусов? СБ. Молодцы. Значит, этот скатерть СБ, он будет равен половине гипотенузы. Гипотенуза. У нас АВ, она равна С маленькой. Значит, катет равен половине гипотенузы, то есть одна вторая С. А найти нам нужно АС. Вот смотрите, АС – это неизвестный катет. С – гипотенуза у нас известная. И половина С, С – СБ катет тоже у нас известный. Поэтому мы сейчас запишем теорему Пифагора для этого прямоугольного треугольника. Из этой теоремы вычислим то, что мы известно, то есть катет АС. Итак, запишем квадрат, который то есть АВ квадрат равно АС квадрат плюс СВ квадрат. Так, неизвестная сторона у нас это АС. Вот, неизвестно. Чтобы найти неизвестные слагаемую, вы помните, нужно от суммы отнять известные слагаемую. То есть АС в квадрате равно АВ в квадрате минус СВ в квадрате. Теперь подставим. А, С квадрате, АВ А, Б у нас равняется С маленькой, это будет С квадрат, минус, А, С, Б, мы с вами, с вами, вычислили, это равно 1 вторая С, 1 вторая С, возьмем скобки, а, квадрат, помним, С в квадрате, минус 1 четвертая Подведи квадрат С квадрат. Правильно? Ну, вы знаете, С в квадрате э, это 4 четвертых С в квадрате. Потому что это 1 целая. Если мы, э, мы приведем к общему знаменателю, получим 4 четвертых С в квадрате минус 1 четвертая С в квадрате. Давайте запишем это, чтобы всем было понятно. 4 четвертых это коэффициент единичка которая есть в квадрате, но она не пишется. Минус 1 четвертая в квадрат. это будет равно 3 четвертой с во второй степени. Мы с вами нашли АС в квадрате. А нам нужно найти саму сторону a. Ну, вы уже в 8 классе изучили корень квадратный, и поэтому знаете, чтобы найти сторону акции, нужно найти корень из выражения, которое равно квадрату этой стороны. То есть из 3 четвертых С квадрат. Если посмотреть на выражение, которое находится под знаком корня, вы видите, что из С в квадрате можно будет корень также из четверки а из тройки э, корень будет и рациональным числом поэтому мы тройку оставляем под знаком корня, под знаком радикала умноженное на c и деленное на В. ответ Точно. то что у нас спрашивали что у нас спрашивали найти сторону акса. вот мы ее и нашли эта сторона равняется форме вперед с деленными на 2. Так, Такой умею. Хорошо. Задача древних индейцев. Очень интересная и красивая задача. Вот, посмотрите. Над озером кипим с полкута размером высился лодочек вверх. Он рос одиноко и ветер порывом отнес его к сторону. Нет более цветка над водой. Нашел же рыбак его ранней весной. Двух фоток от места где рос, И так предложил вопрос. Как озеро вода здесь глубоко? Если вам интересна эта задача, поставьте плюсик. Если вы ее решали, напишите минус и мы пойдем дальше. Хорошо. Есть картинка, это цветок лотоса, который растет на озере и который отнесла вода. И вот часть сейчас, сейчас лотоса, как раз рыбак нашел его через два хода. И мы с вами получили прямоугольный треугольник. Ротос рос перпендикулярно поверхности озера. И вот эта поверхность озера, они образуют здесь прямой угол. Это часть э, э, лотоса, которая находилась под водой, то есть эта часть, э, ребята, равно, как вы понимаете, глубине самого озера. А э, часть э, фута, она теперь э, осталась здесь под водой. И вместе эти э, три стороны образуют э, прямоугольный треугольник. То есть часть, это, длина, это глубина озера, это два фута, куда... Э, у нас переселился цветок, и это длина всего лотоса, которая включает в себя и глубину озера, и эти же пута, которые возвышались над водой. И теперь мы... Вам... Читаем, хорошо. Да, вот рост опыта. Порыв ветра его сломал. Здесь протекает река, и э, ствол тополя упал э, и, т, таким образом, что очутился м, э, край этого тополя на втором берегу. Мы тоже здесь можем наблюдать прямоугольный треугольник Как вы читаете условные задачи, видите, что нужно узнать длину всего тополя. Давайте посмотрим, из чего будет состоять двумя высота, высота этого тополя. Вот она начинается с этой точки. А вот она. Здесь он сломался. И его э, конец этот другой движит к точке Д. Если этот тополь поднять, он очутится на своем месте. И как мы видим, сумма этого катета АС. И э, сломанного ствола СД будет равна высоте всего тополя. Эта часть тополя, которая осталась, она равна 3 единицам. Наверное, э -э, Одним единицам я не прочитала каких. И э, это та часть, э, вот эта та часть гипотенеза, которая... Это сломанная часть тополя, она равна 5. Э -э, я не знаю, изучали ли вы э, такие последовательности, которые называются пиподорийские тройки чисел. Если у прямоугольного треугольника катеты равны 3 и 4, то гипотенуза обязательно будет равна 5. Потому что вы только что решали, 3 в квадрате плюс 4 в квадрате равно 5 в квадрате. Да. Вот э, пиподорийские тройки вы э, недавно изучали подобные треугольники. Если сторону такого треугольника умножить на 2, треугольник э, будет э, подобный этому, и стороны его станут 6, 8 и 10. Для этих чисел 6, 8 и 10 также выполняется теорема Пифагора, поэтому это тоже такой же треугольник. 6 в квадрате плюс 8 в квадрате равно 10 в квадрате. Таким образом, умножая первую тройку чисел на любое натуральное число, мы получаем, мы получаем тройки чисел, для которых исполняется теорема Пифагора. Умножаем на 3. 3 умноженное на 3 это 9, 4 умноженное на 3 12 и 5 умноженное на 3 15. Эти, эти тройки чисел, для которых исполняется теорема Пифагора, их еще называют пифагорийскими тройками. Если вы их будете помнить, вы просто будете устно решать такие задачи. Если вы увидите треугольники, катит и 3 и 4, вы автоматически вспомните, что гипотенуза за 5, и вы не будете делать вот эти вычисления и считать это число 25 и потом добывать из него корень квадратный. И если наоборот, вы знаете, что в треугольный треугольник где за 5, а катит 4, то другой катит равно 3. Зачем умножить на 2? причем нужно на 2, чтобы получить подобный треугольник. Вот смотрите, если есть треугольник со сторонами 3, 4 и 5, то подобный ему треугольник будет больше в два раза. И у него будут стороны 6, 8 и 10. 6 в квадрате плюс 8 в квадрате также равно 10 в квадрате. Вот, 6 в квадрате равно 36, плюс 64 равно 100. То есть для чисел 3, 4, 5 исполняется теорема Пифагора. Она также исполняется для чисел 6, 8 и 10. Также она исполняется для 9, 12 и 15. Поняли? Хорошо. И вот если помнить эти числа, вы задачи сможете решать очень. Вот давайте послушаем такую задачу.